Медики говорят, что когда мы кашляем, то очищаем свои дыхательные пути. Поэтому не стоит подавлять этот защитный рефлекс организма. Лучше задуматься о причинах кашля, который может стать симптомом болезни. Кашлять мы можем из-за того, что простыли, подхватили вирус или началась аллергия. Чаще всего организм реагирует кашлем на инфекцию или вирус носоглотки, которые пытаются подавить так называемый местный иммунитет. Слизистая оболочка отекает и начинается кашель. Нередко организм сигналит нам кашлем о начавшихся острых респираторных заболеваниях, бронхите или, не дай бог, пневмонии. Другая виновница кашля – аллергия. В этом случае организм пытается защитить себя, провоцируя кашель, чтобы вытолкнуть из носоглотки мелкие частицы пыли или растений. А если сдерживать кашель, то можно заработать даже бронхиальную астму. У некоторых людей организм защищает себя кашлем от сухого кондиционированного воздуха или курения, пытаясь очистить легкие, бронхи и носоглотку. Опытные доктора даже умеют диагностировать заболевания по звуку кашля. Сухой утренний кашель – это свидетельство бронхита или проблем с желудочно-кишечным трактом. Ночной кашель возникает при бронхиальной астме, сердечной недостаточности, синусите, коклюше. Сухой кашель при воспалении бронхов бывает как вирусного, инфекционного, так и аллергического происхождения. Навязчивый, изнуряющий кашель бывает при фарингите, ларингите, трахеите. А вот переход сухого кашля во влажный говорит об улучшении состояния, о назревающем выздоровлении. Влажный кашель нередко сопровождают инфекции верхних дыхательных путей. Мокрота образовывается при пневмонии. Если вы кашляете постоянно, не стоит заниматься самолечением, покупая в аптеках что попало. К тому же препараты там сегодня не из дешевых. Следует сразу же обратиться в поликлинику. А если температура тела повышена, то остаться дома и вызвать врача. Курильщикам рекомендовано сразу спрятать сигареты подальше или вовсе бросить эту пагубную привычку. Алкоголем лечиться не стоит. Его расширяющее воздействие на сосуды может лишь временно нейтрализовать кашель, но привести к еще большей беде, когда сосуды обратно сузятся. Не стоит забывать о том, что кашель нужен организму, чтобы очиститься. Поэтому можно смягчить этот симптом теплым, но не горячим чаем, которым понемногу запивать небольшие порции меда. Главное в том, что лечение не должно сводиться к подавлению кашля. Так можно только загнать кашель вглубь и получить серьезные осложнения. Будьте здоровы и не кашляйте.